О, мужик, здравствуйте. Привет, привет, Куда вы орлы. Куда же орлы? Не такие уж вы орлы. Так, что у меня повестки? В бардаке лежат, надо привести порядок. Привет. Кто тебе мультикам выдал, американский? Американский мультикам? Ну, мультикам на тебя одет. зависли. Я завис. Я говорю, мультикам же на тебя одет. Ну не знаю, наверное. Это мультикам, да? Да. Классно. А ты что, военный? Нет, я рыбак. Рыбак? Да. Откуда сам? Это байкалия За Байкали. А хочешь стать военным? Это военный комиссариат, ну, я юрист военного комиссариата. Правда, не за Байкали, а был Белгород, был города Белгород. Но mm -hmm. у нас же страна, в принципе, единая, и я вполне могу посодействовать. Чтобы я стал военным, да? Ну, конечно. Мультикам, у тебя, мультикам у, тебя, уже есть. И что? Ну, ничего. О, э с соседней страны много кто в такой форме ходит, за своего могут принять. Будешь разведчиком? Сыльный язычок да? Раз, разведчиком будешь, да. Славно, спасибо, но я откажусь. А если я тебе скажу, что я имею право вручать повестки в социальных сетях, не узирая на твои желания? Славно, я очень рад за вас не скинуть вам свою социальную сеть или что... Мы сейчас, <laughs> мы, мы сейчас с тобой в социальной сети, и наш разговор записывается на платформе Zoom. Zoom? Да. Хорошо. <laughs> и вы хотите агитировать меня для... Агитировать, службы, да? я да. хочу вручить вам повестку. Я вижу, вы человек призывного возраста по записи будут устанавливаться ваша личность, ваши личные данные. Вас в социальных сетях идентифицируют. <laughs> и... Двух, в течение двух-трех дней, если наши айтишники справятся, у вас на госуслугах появится повесточка. Славно, хорошо. Я могу ее ожидать прямо сейчас, да? Начать нет, не прямо ждем. сейчас нет, а начать можете, да. Хорошо, договорились. Да, нет, ну, это у вас просто камуфляж мультиком, а вы, конечно, не очень. А сколько вы весите? Да, у меня ожирение третьей степени. Ну, вы сейчас можете мне набрать все, что угодно. Ну, серьезно, я... Голос... Мой вес превысит... ну, на рыбалку уже у вас хватает сил ходить. Будете водолазом? <связываем> водолазом? Ну, а как? Славно. Днепр, река большая, Черное море. Вот мы вас где-нибудь в Крыму высадим, э, в Евпатории, пойдете по дну моря разведчикам в Одессу. Вот, задача, а у вас множ... будет задача захватить Одессу. А может, моряка дадите? Обязательно. Кортик. Кортик. Угу. Ладно, я согласен. Годится. Фамилия, имя, отчество, место жительства, год рождения. Военный Даже учет, так, да? Военно-учетная специальность. А мне кажется, думаете, тут шутки а шутим? вуз, вуз, да, вам надо сказать. Да, вуз. Мне кажется, ваши айтишники справятся с этим. Ну, конечно, Без конечно, меня. конечно, справятся. Но Дрянь... Зачем, Дрянь усложнять... зачем усложнять им жизнь? Ну, да, Лучше эту часть зарплаты отдать мне. Ну да. Ну согласны? это же логично. Нет, я полностью не согласен. Почему нет? У меня зарплата небольшая, вот. у меня зарплата маленькая, но... маленькая, но хорошая хорошая но. Маленькая, маленькая, но хорошая, да. Вы сказали, словно как про мою семью. Она у меня маленькая, но хорошая. Вот видите, мы с вами одна семья, так сказать, один народ. Да. Забайкальский, ну. Я придуралец а вы забайкалец. Угу. Славно, славно. Так что найдем с вами общий язык, чтобы айтишный не, не привлекать. Вы то, что чтобы не привлекать айтишников, найдем с вами. Почему вы спросили про мой вес? Заметно, что он избыточный. Я этого не говорил. Просто спросил про вес. Следующий вопрос был про рост. То, чтобы легче было айтишникам работать. упрощаю работу айтишникам. Понял, понял. Ну, хорошо. Они у вас специалисты, да? Ну, такие могут быть в военкомате специалисты. Это же вам не Apple и не SpaceX. Древнего долина, да? И не SpaceX. Понятно. Да, понятно. Какой военкомат, такие айтишники? В смысле? М? В смысле? Ну, в прямом смысле. Запись сейчас ведется, да? На платформе Zoom. Военкомат у нас маленький, Белгородский городской. И айтишники, соответственно, не очень богатые. Поэтому, ну, муж, я же говорю, не Apple. Угу, угу. То есть вы утверждаете то, что специалисты вашего военкомата, они выполняют свою работу в должной мере? Помните, как говорил Владимир Владимирович, наш величайший, э, так сказать, наш Кощей, бессмертный Кощей, великий и могучий э, батюшка-отец? Помните, как он говорил, для того, чтобы люди выполняли свою работу, платить им надо хорошо, поэтому специалисты в крупных компаниях получают хорошие деньги. А военкомат у нас маленький, город небольшой, поэтому и зарплаты, в общем-то, не такие, как на фронте. А вам я предлагаю... Голенький. Люблю голеньких отправлять в банк. Пенсия маленькая, но хорошая. Не писал Я кажу, зарплата маленькая, но гарна.